рассмотрим Lego Technic модель 42093, модель Chevrolet Corvette. Здесь модель нарисована вживую. В ней 755 лошадей. И догоняется она 100 км в час за 3 секунды. Перейдем к сборке. Вот так выглядит данная модель. Посмотрим, от чего двигаются движки. Они двигаются от специального механизма, который установлен вот здесь. Из-за этого двигаются поршни. Если мы остановим одно колесо, то второе будет крутиться, а здесь не установлен такой механизм. В салоне есть также дополнительно руль и сиденье. Сзади есть спойлер и 4 выхлопных трубы, чтобы украсить машину. Сзади есть шестеренка, чтобы крутить машину. Я вам советую эту модель, потому что можно собрать еще вторую модель Hot Rod. Не забудьте подписаться на мой канал и поставить лайк.